Сегодня по всей области началось фрезерование дорог, которые встают на ремонт. Уже запущено из 37 асфальтовых заводов и начинается укладка выравнивающего слоя, ямочный ремонт, ремонт большими картами, как в городах, так и на региональной и муниципальной сети. Год будет очень сложный. По объемам выполняемых работ больше 400 километров дорог будет отремонтировано, региональных, муниципальных. Более 600 тысяч тонн асфальта будет положено на наши дороги. И этот объем практически на 20-25% будет больше, чем в 2019 году.